Всем привет! Вы на канале Виктория Горбунова. Сегодня будет обзор на вот такой вот чудесный камин и на вот такое вот платье для Барби. Начнем, наверное, с платья Барби. Помимо платья в набор входит такая вот сумка персикового цвета, очень приятного. Платье само такое вот розовое. Коробка не очень красивая, всего лишь блистер, но это ничего. Главное ведь не коробка, а что внутри коробки. Открываем. Ну вот, давайте отсоединять их от самой коробки. Раз. Два. И тут она уже на этом. Как я понимаю, 3. Вот такое вот платье. Материал, правда, не очень хороший и качественный. Но платье само красивое, и это радует. Также вот такая вот оранжевая сумка. Ее открыть нельзя. Ну, как оранжевая, персиковая сумка. С гармошкой, мне кажется, очень красивая и модная. Перейдем к камину. Сам камин. И давайте его начнем распаковывать. Так, где? Кажется, вот тут. Все. Вау. Вот. В набор входит вот такой вот розовый камин с решеточкой. На самом деле камин можно зажечь. Даже есть такой выключатель, и он будет светиться. Батарейки туда куда-то нужно ложить, потом разберусь. Вот такой вот розовый камин. Он с фиолетовыми подсвечниками, с черной решеточкой. И наверху какая-то штука непонятная. Не знаю, что за эта штука. И еще что-то. Может, какое-то украшение. Также входит красный ковер, хотя на коробке он зеленый. Вот такой вот красный ковер. Очень мягенький такой. И вот тут у нас запчасти для чего-то еще. Для кресла запчасти. В общем, сейчас я все соберу и вам все обязательно покажу. Ребята, много времени потратила, чтобы его собрать. Все детали ставили туго. В итоге вот такое кресло получилось. Ну, по ходу у меня вот эта вот штучка вылетела. Ну, можно ее просто так положить. Будет очень красиво. Вешалка. Давайте ее тоже соберем. Это, как я понимаю, для камина. Вот эта вот лопатка. Ее можно отсоединить. Сейчас. Вот. И можно играть без лопатки. То есть взять и что там в камине сделать. Вот сейчас сделаю вам поближе к камине, чтобы вы увидели, что там огонек и дрова. Только почему дрова фиолетовые? Этого я так и не поняла. Ну, вот так вот. Надеюсь, вам понравилось это видео. Кстати, в набор еще входит вот такая вот штука. Да, я такую штуку видела. Ну что ж, и на этой позитивной ноте я говорю всем вам пока-пока. До новых встреч. Увидимся в следующем видео.